Всем привет! Решил заснять небольшой такой материал по поводу системы кондиционирования Vita Viana 639 с 2-литровым, 2.2 дизелем. Значит, что хочу вкратце такой сделать небольшой экскурс. Значит, первое, может быть, кому будет полезно, как снять компрессор кондиционера с самого автомобиля. Если кто не знает, вот компрессор кондиционера, он находится вот в самом низу, вот там. То есть вот это у нас гидроусилитель руля, насос гидроусилителя, и под ним вот там ниже установлен компрессор кондиционера. Значит, как я снимал? Значит, я открутил здесь вот два болта, то есть вот один, второй, и вот здесь вот нужно его аккуратно, вот там он расположен, третий болт. Вот этот гидроусилитель, получается, естественно, снял ремень привода, и вот этот насос гидроусилитель руля подал его на себя, открутил вот этот болтик, который держит шланг системы кондиционирования, и этот гидроусилитель, насколько это было возможно, подал на себя, то есть в сторону радиатора. То есть вот это вот здесь радиатор. И аккуратно его оттуда постепенно поднимал этот компрессор, и вот здесь я его вытащил, то есть, и сюда таким образом я его достал. Ну, естественно, снял для удобства фильтр, корпус фильтра, и таким образом я его достал. Может, кому будет полезно, потому что информации достаточно мало. Кто-то старается его снимать через низ, ну, то есть вот здесь он где расположен, да, вот он стоит, то есть, грубо говоря, вот здесь. Но там нужно снимать дроссельную заслонку. У кого она есть, нет, это как бы это. Но я посчитал, что это не особо удобно, и нужно учитывать то, что как бы болты я откручивал и сверху, и снизу, то есть чтобы не произошло так, чтобы он упал. То есть он же, если открутить его, он держится на 3 болтах, то есть вот это вот один, вот второй, и вот с этой стороны третий. То есть 3 болтика выкрутил, и таким образом он попал ко мне в руки. Значит, сразу рекомендация, кто будет снимать, закрыть отверстия, то есть которые вовнутрь, чтобы как можно меньше туда попадало воздуха, соответственно, и влаги. Так, собственно, цель снятия. Это, может, кто знает, так как это компрессор прямого, постоянного, так сказать, не прямого, а постоянного вращения, то есть о чем это говорит, что его шкив вместе с валом крутится все время. То есть это без электромагнитной муфты, и он вращается все время вместе с мотором. И у них есть такая, как бы, ну не сказать, что болезнь, скорее следствие эксплуатации. Это прижимная пластина, которая часто закисает, ее тяжело открутить, и внутри этой пластины там стоят резиновые демпферы. Значит, изначально мне стал как бы не особо нравиться посторонний звук, который исходил от компрессора. Ну, если вот кому интересно, выглядел он примерно вот так. Вот такой вот был, ну, то есть чуть-чуть меньше в диапазоне, то есть вот так. То есть что-то похожее на это, и в итоге я долго искал. Сразу хочу сказать, что из-за того, что гидроусилитель руля, то есть вот этот насос, находится над компрессором кондиционера, а компрессор стоит ниже, очень часто люди путают, думают, что у них начинает неисправность в гидроусилителе, а на самом деле это может чаще всего даже исходит именно от компрессора, так как они, еще раз говорю, они находятся на одном там практически кронштейне, и то есть если какой-то посторонний шум дает компрессор, он может отдавать в гидроусилитель, и также гидроусилитель может отдавать в компрессор. То есть в данной ситуации это важно не перепутать, и ну, насколько это возможно, исходя уже из вашей ситуации, как бы, то есть диагностировать и то, и другое, и сделать, главное, правильный выбор и правильную диагностику. Значит, так как тоже на самом деле гидроусилитель этот, он может и издавать посторонние звуки и тому подобное. Люди многие думают, что это как раз неисправен гидроусилитель, а на самом деле вот
из-за вот этого, грубо говоря, прижимной этой пластины может происходить такая ситуация. Значит, места, естественно, там мало, да? Ну, я думаю, что понимают, насколько здесь можно что-то сделать. То есть, и, соответственно, пришлось его мне снять, так как на самом деле эту же процедуру можно провести и не снимая компрессор с машины. Но, значит, как это все выглядит, может кто-то не понимает. Это вот шкив, он пластиковый, он стоит вот на самом компрессоре. Вот так это выглядит. Это вал компрессора. И здесь, то есть, соответственно, в данной ситуации на этом компрессоре, это оригинальный компрессор мерседесовский, то есть этот вал, он является, грубо говоря, гайкой. То есть то, за что откручивать для того, чтобы снять и шкив, и прижимную пластину, и все остальное. Ну, то есть, грубо говоря, вал выполняет роль и гайки. То есть на этом валу здесь был такой шестигранник под головку на 7, не знаю у кого, как бы, ну, на самом деле их ставят на большое количество моторов разных, и этот компрессор достаточно распространенный. Он постоянно во вращении, еще раз повторюсь. Там есть разница от электромагнитной муфты. В общем, снять его по месту у меня не получилось, так как слезалась, естественно, вот эта вот гайка. Сразу хочу дать всем совет, что если вы решили провести такую процедуру, и у вас изначально не получилось его открутить, то есть какими-то легкими движениями, это на самом деле здесь момент затяжки всей вот этой системы очень небольшой достаточно. То есть там в районе 20 по динамометрическому ключу. То есть, грубо говоря, это от руки и еще немножко подтянуть. То есть тянуть тут какое-то усилие, там многие считают, его на самом деле здесь изначально быть не должно, так как вал в шкив вращается по часовой стрелке, то есть вот даже на вот этой прижимной пластине здесь есть стрелочка, и из-за этого, то есть он открутиться сам по себе не может. И поэтому момент его затяжки не такой на самом деле и большой. Но так как часто оно закисает, и он находится, естественно, внизу, часто грязь попадает, тому влага и тому подобное, то происходят такие ситуации, что он подкисает, это вся система, ситуация с резьбой. Плюс, по всей видимости, здесь какой-то сплав, то есть это не сталь и не, ну, то есть не алюминий, ничего. То есть это какой-то сплав, то есть он немного магнитится, но не прям хорошо. То есть, скорее всего, какой-то сплав. И, по всей видимости, взаимодействию с валом, а он, скорее всего, стальной, ну, то есть из железа, то происходит, возможно, какая-то реакция, и он там за тот период эксплуатации, скорее всего, ну, просто немножко подкис, и не получается его открутить. К чему я еще раз это говорю? К тому, что если у вас изначально не получилось его открутить, как бы, ну, можно сказать, в легкую, да, то есть попробовали, одели головку, соответственно, я хочу сказать сразу, что я еще и преждевременно до этого как бы подготавливал всю эту ситуацию и замачивал его и в ВД-40, и в различных жидких ключах. То есть я, ну, все меры, которые можно было, грубо говоря, принять, чтобы все-таки не снимать этот компрессор, так как, соответственно, придется выпускать вам фреон, ну, и, соответственно, и заправлять, то я как бы старался это сделать все по месту. Это все-таки реально. Понятно, что неудобно, но тем не менее это реально. Но ничего из этого не вышло, и я принял решение, как бы я хотел все-таки устранить эту ситуацию, и я принял решение все-таки снять компрессор. Еще раз повторяю, что он у меня полностью был рабочий, то есть я конкретно описываю свою ситуацию. Все работало, все холодило, все было нормально, но вот еще раз повторюсь, вот такой вот был посторонний, можно сказать, шум, да. На самом деле он был небольшой, вот, ну вот так. То есть вот такие вот посторонние звуки были. Они достаточно часто проявляются, и многие даже думают, что это исходит от мотора. Поэтому еще раз повторю, что диагностировать нужно внимательно и рассматривать все ситуации, которые возможны. Так, значит, пришлось снять компрессор. Здесь вот две трубки открутил, одна и вот вторая. То есть две трубки, снял компрессор, и в итоге очень долго я его и мучительно пытался снять эту пластину. Она настолько закисла в моем случае, что как бы открутить ее, так сказать, на скорую руку не получилось. Ну, поэтому я не пожалел, что я его снял. И через большой промежуток времени, вот так она сейчас выглядит. То есть это оригинальная пластина. Вот так она выглядит. То есть видно, что это Denso у меня компрессор. То есть вот он японский.
Ну, то есть, к сожалению, у меня ее не получилось сохранить, но в любом случае, в моей ситуации, я по-другому бы никак ничего не получилось бы. Потому что даже при снятом компрессоре у меня ее не получилось открутить. Не говоря про то, что когда он стоит на автомобиле, и там места катастрофически мало. Сразу хочу сказать, что я пользовался и ключом, который, да, здесь вот есть три, грубо говоря, такие три штифта. Есть такой специальный ключ, который можно откручивать его, то есть вы держите завал, и ключом, когда это вот прижимная пластина, она стоит, соответственно, вот так. И она закручивается по часовой стрелке. То есть, когда вы хотите открутить всю эту ситуацию, вы должны вот этот штифт, который установлен, крутить против часовой стрелки, как обычную, грубо говоря, гайку. А вал, вот этот, который находится, вы его должны крутить по часовой стрелке. То есть, еще раз, вот шкив крутим против часовой стрелки, а вал по часовой. Ну, то есть, грубо говоря, этот шкив можно там ремнем старым каким-нибудь или еще чем-то. Ну, еще раз говорю, что на самом деле, даже при условии, что это все хорошо откручивается, делать это достаточно неудобно на месте. А еще, когда, грубо говоря, происходят всякие ситуации такие, то, естественно, это все усложняется. Поэтому сразу хочу сказать, если изначально не получилось, не пытайтесь и не слизывайте вот этот вал изначально. Сразу снимайте компрессор и не жалейте, как бы не пытайтесь сэкономить этот фреон, ну даже не сэкономить, а просто как бы что лишняя работа, и попробовали, не получилось, сняли компрессор. Вот это первый мой совет. Значит, дальше. Я здесь уже после того, как слезал гайку, аккуратно нарезал резьбу и вот такую гаечку маленькую. То есть аккуратно ее здесь зафиксировал, спокойно резьба аккуратно нарезалась. Опять же, из-за того, что здесь еще, грубо говоря, ключик на 7, то есть, ну, я думаю, многие понимают, насколько здесь как бы прочность. То есть этот ключик, он изначально там резьба, не резьба, а шестигранник этот, он такой, скажем, сомнительной надежности, в плане, что большое усилие сюда прилагать нельзя. В любом случае слижется тогда этот шестигранник. Значит, вот так пришлось у меня снять эту пластину. Значит, как я ее снял? Я просверлил несколько отверстий. В итоге, как бы резьба ослабла. То есть, ну, да, видно, что резьба вот здесь начала ослабляться постепенно. И просто в один прекрасный момент я ключом попробовал еще раз его открутить, и вся эта ситуация открутилась. И хочу заметить, что на удивление даже резьба в хорошем состоянии, то есть даже никакой ни ржавчины, ни коррозии, ничего нет. То есть вот почему как бы такая ситуация происходит, что так было тяжело открутить, мне лично непонятно. И скорее всего здесь вопрос дела именно вот в этом сплаве, так как пластина родная, оригинальная, и скорее всего, что просто, ну, произошла какая-то реакция, и оно немного закисло. Хотя еще раз говорю, что вся резьба и здесь в хорошем состоянии. Значит, вот такая ситуация. Дальше, что, значит, я сейчас делаю? Значит, еще раз говорю, что у кого такая же ситуация и будет первая посторонний звук, то есть можно смело считать, что это вот такая же ситуация, как у меня. Почему этот был посторонний звук? Объясняю. Потому что здесь установлены это вот кольцо, которое держит, так сказать, оно защитное. Это я уже приобрел демпферы. Их здесь 6 штук. Ну, вот таких, грубо говоря, такие демпферные резинки. И вот такая вот ситуация произошла с резинками, которые были установлены в этом, ну, то есть родные. То есть, соответственно, должна она выглядеть вот так, а выглядит вот так. Ну, то есть, я думаю, что уже понятно, почему исходил этот посторонний звук и тому подобное. Как эти резинки устанавливаются, значит, вот у нас есть вот этот шкив, да, и вот у него есть специальные такие полости. Мы берем вот эту резинку демпферную, и она устанавливается вот таким образом. То есть одна, вторая. Вот так это все выглядит. И потом вот эта пластина, которая вот у нее есть вот такие вот ребра, она этими ребрами становится между этих резинок. То есть и за счет этого вот колебания у нее не происходит. То есть она работает мягко и не издает посторонних шумов. Значит, соответственно, пришлось мне приобрести такую новую пластину прижимную. Ну, это прижимная пластина, я ее так называю. Плюс вот эти вот резиновые демпферы, буферы, да, сцепления. И
Ну, да, и в принципе все. Ну и подшипник. Я провел ему, так сказать, ревизию. То есть вот такая ситуация. Ну, плюс я, соответственно, сюда сделал аккуратно гаечку, то есть такую же похожую, то есть тоже под головку на 7, ну, под ключик на 7, это не важно. И получается, на данный момент я сейчас беру, вот таким образом устанавливаю вот эти демпферы в этот шкив. Он пластиковый, сразу хочу сказать, что если вы его думаете снимать, то быть нужно предельно осторожными, чтобы не испортить ручейки. Устанавливаю вот эти вот сюда демпферы. На самом деле демпферы очень сложно эти найти. Они отдельно не продаются и не комплектуются, как и любые запчасти на этот компрессор, то есть на компрессоры Денса. То есть это найти их достаточно тяжело, артикулов как таковых нету, и заказывать их можно только и ждать на самом деле очень долго. Поэтому и на самом деле я заказывал несколько раз, сначала пришли не те. Ну, в общем, со второго раза, грубо говоря, одни эти демпферы 2 недели в районе я только одни демпферы ждал. Плюс еще ж мне пришлось менять эту прижимную пластину. То есть сейчас на данный момент это прижимная пластина, диск сцепления его по-другому называют, компрессора. Вот у меня новая такая же есть. То есть это получается пластина сцепления, диск старого образца, а вот этот нового. Почему? Потому что здесь были вот такие вот, грубо говоря, формы продолговатой, а здесь уже круглые. То есть это уже пластина нового образца. То есть, соответственно, я сейчас беру этот шкив, устанавливаю его на компрессор, беру вот этот диск сцепления и вот в эти вот, грубо говоря, здесь остаются такие места, да, в которые вот я аккуратно беру этот диск, чуть-чуть его придавливаю, и сейчас я его буду закручивать, этот диск сцепления. Таким образом, компрессор у меня будет собранный, плюс я после этого диска сцепления сейчас устанавливаю вот это кольцо. И таким образом я провел ревизию компрессора. Значит, что хочу сказать еще, что после снятия его обязательно нужно проверить состояние масла. Так как состояние масла, наверное, как многие, кто знают, что и в моторе, и в коробке, но это как такой косвенный признак состояния самого компрессора. То есть масло должно быть чистое, без стружки, без всяких посторонних предметов и тому подобное. То есть если у вас масло чистое, прозрачное, ну вот как, например, в данной у меня ситуации, то есть оно там зеленого цвета, и таким образом можно еще проверить само состояние компрессора, то есть в каком состоянии он находится. Так как это компрессор, опять же повторюсь, он постоянного вращения, то есть он работает вместе с мотором, крутится постоянно. Ну там на определенное количество, то есть поршни эти выходят на определенное расстояние, но это уже тонкости. Он включается по давлению, то есть здесь стоит клапан. И таким образом после проверки масла, тогда и сборки, я сейчас еще раз это все вымываю, вычищаю, и уже буду его устанавливать на место. Значит, как-то так. Сразу хочу сказать, что на Авито или на Виана, ну неважно, в 639 кузове сделана аж такая система, что, ну, если многие, кто интересовался, у них же стоит ремень. То есть, если вы снимаете этот компрессор, то таким образом, грубо говоря, у вас машина обездвижена. То есть я, чтобы такой ситуации у меня не произошло, подобрал ремень. Хотя, опять же, чтобы, ну, понимали, этот компрессор, вот он стоит вот таким образом, да, то есть наверху находится гидроусилитель руля. И если мы его снимаем, то есть, соответственно, ремень становится длинным. И на машинах, которые были не оснащены кондиционированием с завода, вместо этого компрессора стоит просто ролик дополнительный. Ну, то есть, грубо говоря, он крепится к двигателю и стоит ролик. То есть он выполняет функцию вместо кондиционера. И ремень остается тот же самый. То есть, грубо говоря, автомобили, которые комплектовались кондиционерами или не комплектовались кондиционерами, ремень был один и тот же. То есть такого, что как у на многих машинах, если кондиционера нет, там ремень ставили короче с завода. Здесь такая ситуация, ну, не работает. То есть здесь был кондиционер, не было кондиционера, просто вместо компрессора стоял дополнительный ролик. Таким образом, ремень был с завода только один. Там, если кому интересно, насколько я помню, 2260. 6 ПК 2260.
И таким образом ремень, ну, какой-то найти аналог достаточно тяжело, потому что, ну, в наличии, как бы, у меня лично количество большого этих ремней нету, и подбирать, ну, каким образом? То есть покупать там 10 десятки этих ремней, это что же как бы не выход. Ну и таким образом я подобрал ремень, чтобы у меня машина как бы функционировала, ездила. Самое главное, что и вот здесь, на самом компрессоре, и на самом автомобиле, вот эти вот трубки, которые здесь, которые, ну, мы открутили от компрессора, очень важно загерметизировать. То есть я их закрыл, чтобы лишний раз туда не попадала влага, воздух и тому подобное. Понятно, что она в любом случае попадет туда, когда мы снимаем эти трубки от компрессора, но в любом случае как можно это минимизировать, чтобы влага туда попадала все-таки в меньшем количестве. Хотя бы как-то. Ну, в общем, вот как-то такая ситуация. Значит, первое, что хочу посоветовать кратко, это тем, кто решает все-таки провести такую же операцию, похожую, как у меня. Первое, не получилось изначально открутить, как бы, ну, можно сказать, легко, да, без особых усилий. Снимайте компрессор. Не думайте и не старайтесь как-то выйти из данной ситуации. В любом случае, если изначально не получилось, то очень вряд ли что-то получится. И можно испортить и шкив, и прижимная пластина – это, ну, наименьшее, что может произойти в данной ситуации. Это первое. Второе. Обязательно закрыть вот эти вот отверстия, что касается на самом компрессоре. И на самом компрессоре, и те трубки, которые вы отсоединили от самого компрессора. То есть полностью загерметизировать, чтобы влага и воздух так, насколько можно, насколько это возможно, не попадало. И кому было интересно, как его снять, поставить, то есть я думаю, еще раз я объяснил. То есть, грубо говоря, три болта на гидроусилителе руля я открутил, отодвинул в сторону радиатора, и через верх я вытащил вот этот компрессор. Каждый как бы может делать, как он считает нужным, но тем не менее я сделал таким образом. Мне лишний раз снимать как бы дроссельную заслонку, там большое количество этих разъемов, различных датчиков, ну как бы мне было удобнее сделать так. Таким же образом я планирую его и ставить. Как бы как-то так. Сразу хочу сказать, что кто собирается это сделать, обязательно нужно приобрести вот эти вот демпферы, где-то ищите, ну потому что в любом случае они будут, я думаю, в плачевном состоянии. И я лично для себя сделал вывод, что там раз, к примеру, 100 тысяч, да, ну так, какой-то ориентир, их нужно в любом случае менять, чтобы, ну, вот такого не происходило. Потому что, ну, на них все равно лежит, так сказать, немалая нагрузка от этого диска сцепления. Таким образом, ну, нужно проводить им ревизию. Я думаю, что от этого хуже не будет. И долго все равно намного больше, дольше, так сказать, они не проживут, чтобы, ну, не доводить вот до такой ситуации. Хотя, опять же, повторюсь, что был маленький там такой посторонний шум, который просто, ну, я решил его устранить. Еще раз повторю, не путать с гидроусилителем руля. То есть как-то, не знаю, там каждый уже выбирает для себя. То есть я сразу хочу сказать, что если вы поехать на какую-нибудь как бы станцию технического обслуживания, очень часто меняют сначала гидроусилитель, потом это ничему не помогает, и начинают люди тогда уже думать и искать причину дальше. Чтобы этого не допускать, сразу нужно правильно продиагностировать и дальше уже решать ситуацию. В плане гидроусилитель это может быть, также он отдавать в компрессор, то есть, да, будет какой-то посторонний шум. Также может быть и по компрессоре отдавать в гидроусилитель. То есть это лично как бы для меня такое важное наблюдение. Если бы мне об этом кто-то сказал, когда я это все изначально разбирал, я имею в виду в плане, сказал не про то, что это может быть гидроусилитель, я об этом как раз подозревал изначально, ну, то есть, что они могут отдавать друг друга, так как они находятся на одном кронштейне, и, ну, как бы двигатель дизельный, и он, вот эти вот посторонние колебания, вибрации, ну, таким образом может передавать с одного, как бы, с одной детали на другую. И таким образом, ну, гидроусилитель стоит выше, и многие думают, что неисправность в нем. Ну, таким образом я как бы и для себя сделал такую ревизию компрессора кондиционера. Масло чистое, то есть это говорит о том, что в принципе вся система в нормальном состоянии. Плюс я сейчас я поменял эти демпферы. Плюс я полностью заменил этот диск сцепления, да, который, кстати, если какая-то происходит непредвиденная здесь ситуация с самим компрессором, вот этот диск его как бы обрывает, ну, вот по вот этим вот местам. И таким образом компрессор перестает функционировать и просто работает как, ну, как ролик.
Вот как бы такая ситуация. И после того, сейчас как я поставлю этот диск, это сцепление, ну, сверху на него устанавливается вот это кольцо. Ну, лично вот у меня было так, то есть до меня сюда никто не лазил. Вот бы как-то так. Здесь установлен еще один датчик и 3 болтика. Вот первый, второй и третий. Еще раз повторюсь, может кому будет интересно. Как-то так решил все-таки сделать свой компрессор, хотя на самом деле запчасти эти, еще раз повторюсь, тяжело найти, и они стоят, кстати, немалых денег. И в плане диск сцепления, и эти демпферы, и людей, которые как бы хотят браться за такую работу, их на самом деле очень немного. Поэтому как-то так. Если кому будет интересно, как заправить кондиционер, после того, как я это сейчас устанавливаю, эту всю систему, то могу заснять еще один такой небольшой ролик, как своими силами заправить систему кондиционирования. И при этом сделать это правильно, грамотно, то есть так, как должно быть. Как-то так. Всем спасибо за просмотр. Кому-то может быть полезная информация. Всем пока.